Приветствую! Сегодня будем путешествовать в Латинскую Америку. Прекрасная природа. Прекрасно одетые люди, ходят по улицам, мужчины в белых штанах, как в мечтах Астапа Бендера. И что-то едят из пакетиков, из кулечков. То, что они едят, называется чичаронус. Именно это и мы и будем сегодня готовить. Чичаронус существует огромное количество разновидностей. Его готовят и из свинины, и из курицы. И даже существуют вегетарианские. Вообще, этот продукт был создан как побочный. Во время вытапливания жира люди обратили внимание, что то, что мы называем шкварками, очень вкусны и прекрасно подходят к напиткам, особенно пиву. Сегодняшний чичароны самый популярный из всех. Готовится наш чичаронес из свиной шкуры. Других ингредиентов много не понадобится, вы их можете свободно найти в любом магазине. Представьте себе, это более хрустящие, чем чипсы, воздушнее, чем кукурузные палочки, имеющие ярко выраженный мясной вкус. То, что я вам презентую, вам точно понравится. Это будет точно хрустящее, точно воздушное и точно аутентичное латиноамериканское и очень вкусное чичаронос. Начнем с подготовки шкурок. Шкурки у нас, как видите, какие-то разнородные. Это неспроста. Они действительно разные. Я покупал шкурки в супермаркете. У нас есть такой супермаркет «Демарт» там продаются очищенные шкурки. И еще покупал в соседнем магазинчике мясном необработанную шкуру свиную. И я вам на примере покажу, как обрабатывать ту или иную в тех или иных условиях. Та, которая темнее, это та, которая с магазина. А беленькая, это уже из супермаркета. Видите, такая беленькая. Хорошенько, а ту, конечно, еще будем обрабатывать. Обрабатывать будем ножиками и ершиком. Подготовили ножики, подготовили ершик, начинаем. Прежде всего начинаем со срезки с сала всего любого жира, который есть на шкурке. Счищаем полностью, не оставляя ничего. То есть шкурка у нас должна стать такого же цвета какой она находится с внешней стороны. Это поначалу кажется трудоемкий процесс. На самом деле спустя минут 5-10 вы уже наловчитесь так, что будете чистить по килограмму в течение 10 минут. Нож необходимо держать практически горизонтально, под очень небольшим углом, чтобы оставить шкурку, саму шкурку нетронутой. По необходимости постоянно подтачивайте нож. Острый нож здесь обеспечивает чистоту зачистки. Ту шкурку, которую вы сейчас видите, это домашняя шкурка. Она очень жирная. С ней больше всего мороки. Она довольно толстая. Желательно из домашних шкурок не брать шкурки, которые относятся к низу туши и не брать шкурки, которые относятся к щековине. Подпаленные домашние шкурки обрабатываем ершиком. Совсем вы их не уберете до белого цвета, да собственно это и не нужно. При жарке она будет практически одинакова. А вот шкурка из супермаркета. Красивенькая, на ней практически нет жира. Там совсем немного счистить. Она довольно тонкая. И, кстати, эта шкурка Показала, что она лучше всего дает результат. То есть наиболее хрустящий, наиболее воздушный, наиболее лучшая по текстуре получается чичаронас. Переходим к варке. При этом добавим лимон. Он нам необходим для того, чтобы дезодорировать вкус и запах свиной кожи. Как видите, шкурок у меня не так много. Я специально отложил приблизительно 400 грамм для того чтобы все поместилось на противень остальное закинул в морозилку до будущих времен варить будем два часа доведя естественно сначала до кипения на сильном огне варить будем на медленном огне добавив соль два часа прошли наши шкурки сварились Теперь их необходимо аккуратно отцедить. Они очень мягенькие сейчас. Это нужно сделать аккуратненько, слить в воду. И будем готовиться к сушке. Сушку мы будем проводить на решетке. Решетку выстилаем фольгою, делаем дырочки для того, чтобы влага и жир, который, возможно, остался, стекал в нижний противень. Выкладываем потихонечку наши шкурки. Необходимо, когда выкладываем шкурки, разравнивать края, чтобы шкурка затем, когда высохнет, была максимально плоской. Наш противень готов. Будем закладывать его в духовку. На минуточку нам необходимо 9 часов сушки. Кто-то скажет, ой, это же долго я не буду готовить. Я поставил на ночь. Утром достал все готово. Готовим при температуре 90 градусов. 9 часов сушки прошли. Мы их достали, теперь необходимо очистить от фольги. И вот они у нас уже готовы к последнему этапу. Нам необходимо их поломать на мелкие кусочки. По текстуре они как ломкая пластмасса. Кусочки приблизительно должны быть 3 на 3 сантиметра, ну или как вам захочется. Переходим к жарке. Наливаем масло в глубокую сковороду. Нагреваем его до температуры 200-250 градусов. Проверить это мы можем термометром. Либо бросив кусочек пробный. Если он в течение 5 секунд не всплывет, значит масло еще не готово. Если уже всплыл и начинает раскрываться, значит масло готово. Когда масло готово, начинаем жарить. Бросаем по 4-5 кусочков за один раз они практически сразу начинают всплывать. Мы дожидаемся, пока они раскроются, и сразу после этого вынимаем, иначе может подгореть. Вот все мы их пожарили. Такие они у нас красивые, раскрывшиеся, очень-очень хрустящие. Переходим к приправе. Вы видите, у нас немножко разные шкурки. Справа это те, которые были с пуза или с щековины они у нас не очень хорошо раскрылись. А слева это тонкостенная шкура. Она очень хорошо раскрылась, она очень хрустящая, она воздушная. Приправлять мы их будем все вместе. Приправы у нас следующие. Соль 1 чайная ложка, паприка столовая ложка, лук сушеный молотый 1 столовая ложка и пол чайной ложки молотого перца чили или каенского перца. Сначала мы все специи смешаем между собой, затем добавим наши чичеронес, Закроем пакетик и аккуратно, не давя на чечерунность, перемешаем. Кстати, специи вы можете добавить свои на свой вкус. Например, сухой куриный бульон или любые другие ароматизированные добавки, которые добавляют к чипсам. Все, наши чичероны готовы. Вы можете их использовать как закуску к пиву или просто как снеки. Кстати, они малокалорийные. Их калорийность составляет всего лишь чуть более 400 килокалорий на 100 грамм. Спасибо, что смотрите наше видео. Подписывайтесь на канал Корчма. Будьте здоровы!